слышал жаркие молитвы, как в дни Вартановой великой битвы победоносен вновь армянский меч. И кто был первым в буйном вихре сеч, чей голос звал нас радостный громкий на смертный бой, как на веселый мир? Кого бессильный трепетал на мир? И будут чтить влюбленные потомки. Татул, татул, как выкрик боевой ночи, Измедленно, что среди, что плечи грозовой, приспешниками были твоими. Да здравствует татул, без страшных нужд, отчизны наши. Здравствует цветок окрестных скал и этих стен прелестная святыня. Да здравствует красавица княгиня. Да здравствует красавица княгиня. Друзья мои, вам равных нет в бое. На персов вы обрушились, как львы. Не гибнет та страна, где есть герои, такие несравненные, как вы. Не славой дорожу, а дружбой вашей. Мы гордость и надежда всей страны. И вашу честь я осушаю чашу. Армения, великие цели. Ушел так рано, героев славный ряд и легкости мир. Помянем их спокойствие величавым, как лучших сыновей родной земли. Thank you.
святую память их почти. Молчани, чашу мы осушим. Друзья, напоминание о смерти пусть сокрылись веселее живых. Не любит жизнь летучая, поверьте, ни похоронных лиц, ни чаш пустых, вино и этим. Принципирно! На полоне чаша на краем полна, на небо время слова времени нет. На полоне чаша вина жара времени, но делает Господь еще воздей, перед боем собрал нашего топора. Милые ленивицы, скорее потешьте пляской.
удальцы мои. Клянусь я честью, я еле-еле усидел на месте. Там пляск рвутся так же, как и бой. Держи меня, смотреть, я сам не твой. Резвись, люблю я юность удалую. Кутить, так уж кутить на пропалу. Забудь
погублю единое, что в мире я люблю. Thank you.
высоко небо вознеслось, что перед ним земные горы. Мой алмаз славней короны, душистый мрак твоих волос. Божественному слову внемлю, Господь сказал, не укради. Я лишь защиту меч подъемлю, не двину рать чужую землю. Разбойник подвигов не щит. Душа тоскует в родном поле, милей мне мирная я. Мне душа его в разборе, небо их славы, а не море, держу я после дела. Клянусь себе, тату отдаст, за тихий час под кровлей мирной. За рокот сладостный бомбирно твоих руках моя. Ах, ты, ну, царь, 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 царь.
не уходи, мне страшно, я тоскую. Отравлен я твоею красотой, thank you.
Тмук явился шах, и увидел он пышный зал, где шел полуночный пир, и пред ним предстал опустевший трон, и подумал шах, сколь непрочен мир, ибо в мире сём постоянства нет, ничему нельзя доверять вполне, ни веселым дням, ни плодам побед, ни чужой хвале, ни своей жене. И склонив главу пред судьбой чужой, у княгини шах сумрачно спросил: «Отвечай-ка мне, не кривя душой, был труслив твой муж или уродлив был? Был тебя смелей и красивей он, сердцем был он чист, духом был высок, крепостей не брал, вероломством жен, и ни слова лжи вымолвить не мог». Неверно все. Минутно слава наша, богатство, счастье, яркий блеск побед. Налитая рукой любимой чаша, знает, что в тебе отравы нет. Not
назначен срок. Ты все молчишь, искусный мой поэт. Нет племени глупей и чудесней. У вас неизлечимой скорби нет. Вы от нее отделаетесь. Я не велик, властитель ваш, что женщин не привык. Oh.
люди добрые, сюда ко мне склоните слух. Вам про минувшие года поведает Ашух. Мы только гости на земле. Чуть явимся на свет, тотчас же скроемся во мгле, и нам возврата нет. Мы смертны, но в веках живет предание о былом. Благословен вовеки тот, кто не запятнан злом.